Simbora! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, простите, подружка забыла. Ладно, что ты, не дуйся, смотри, у нас новые жюри. Скажи им, как тебя зовут. Меня зовут Ирочка. Ой, а я не знала, что ты такая стеснительная. Расскажи что-нибудь о себе. Я умею играть на скрипке, танцевать восточные танцы, просто танцевать, любить маленькие красивые фигурки. Стоп! Это я играю на скрипке. Я люблю маленькие красивые фигурки. О себе расскажи. Уверена? Ну, конечно. Я люблю шуметь, смеяться, отрывать и оторваться. Можно вовремя носить, губы красить. Не выдавай на секретики. Ну ладно, что ты смотришь специально? Люблю поэзию. Я люблю поэзию. О, да! Это море был зеленый, золотой отец на звезда. И днём, и ночью пот ученый, все ходит в пацифе труба. Идет на право и заводит, на нём сказки говорит. Но чудеса там лишь бродит, роса по ветвях сидит. Ты видел в дорожках, ты видел зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Ой, прости, улетаюсь. Ирочка, а спой свою любимую песенку. Маша, Маша, а все, все это. Ася, чепеда, ай, ася, чепеда. Елися, елися, а все, все это. Опять? Ну подумаешь, я ее песенку. Песенку, которую ты вчера играла, где твоя была? А я никогда ничего не говорю. Ну ладно, что ты, пой уже. Ну не дуйся, от улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не рад сейчас вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С головой ворчика начинается река, но дружба начинается с улыбки. Голова горчика, начинается река, но и дружба начинается с улыбки. Нет, увы, я так не могу, и у меня полный шок, как артистично, смело. И, конечно же, оригинально. Супер. Спасибо огромное за доставленное удовольствие. Лично для меня. Верочка, ты умница. Я думаю, что когда ты вырастешь и поразовьешь свой дар, ты еще прославишь нашу Слонимщину. Спасибо тебе огромное. Расти и будь здорова. У нас на телевидении, на радио не все. На телевидении многие даже хуже с открытым ртом говорят, нежели вот Верочка с закрытым. Поэтому развивать талант этот нужно. В любом случае, спасибо. Просто в шоке. Девизом этого конкурса было «Удиви меня». Многие старались, а удивила одна. Спасибо тебе. И я еще хотел бы сказать, чтобы эти аплодисменты были тому человеку, который работал с ней, который ее увидел, ее мама. Потому что часто мы проходим мимо этого. Она увидела и работает с ней. И аплодисменты маме, пожалуйста.
Вера, а ты не устала от внимания? Нет. А твои друзья как отнеслись к тому, что ты стала такой популярной? Они тоже со мной дружат, как бы я ничего не замечаю. А вот ты хочешь развивать свой талант? Очень. А есть что-нибудь, что ты бы еще хотела научиться? Я хочу очень-очень красиво научиться петь и танцевать.